Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас на своем канале. Сегодня у нас в рецепте так называемые ленивые голубцы или бигус по-польски с рисом, либо просто тушеная капуста с фаршем с рисом. Для данного рецепта мне потребуется капуста, фарш, стакан риса, одна луковица, одна морковка, очищенные консервированные томаты и специи, соль, перец. Для остроты я добавлю немного аджики. Из приправ еще возьму кориандр, хмели сунели. Для пассировки нам потребуется растительное масло. Приступим. Подготовим овощи. Сначала нарежем капусту. Капусту нам надо нарезать мелкой соломкой. Удаляем кочерышку. Подготовленную капусту убираем в сторонку. И так нашинкуем всю оставшуюся капусту. Нужное нам количество для объема нашей посуды. Капусту я подготовил. Мне достаточно пол-вилка. Это примерно где-то 900 грамм. Теперь нарежем лук. Лук нарезаем кубиком мелким. Лук я подготовил. Морковку натру на крупной терке. Дорогие друзья, я подготовил все необходимые нам овощи. Сейчас достанем плитку и приступим к приготовлению. Дорогие друзья, я поставил чугунный вок на плиту. Наливаем грамм 70 растительного масла. Отправляем лук. Обжариваем лук до золотистого цвета. Немного посолим. Некоторые задавали вопросы, как эту чугунную посуду можно готовить на индукционной плитке. У меня, во-первых, плитка электрическая, но также есть индукционная. Данный казан чугунный предназначен как для электрогазовых, также для индукционных плит. У него есть снизу нагревательный элемент. Это к тому, кто спрашивал, такого быть не может. И еще для этих людей я хочу объяснить, что есть вот такой вот переходник для индукционных плит, на которых можно готовить и в алюминиевой посуде, и в чугунной. А тем временем лук у нас приобретает золотистый цвет, жар максимальный. Чем хороша чугунная посуда, продукт обжаривается равномерно. Она нагревается полностью, в отличие от металлических кастрюль, у которых нагревается только дно. Лук подзолотился, отправляем в фарш. Фарша я взял наше количество ингредиентов. У меня здесь 600 грамм, но я возьму вот так вот 500 грамм фарша. Фарш прижариваем. У меня свинина, говядина. Можете брать говядина, баранина, индейка, курица. Какое любите мясо, такой фарш берите. Обжариваем фарш. Разбиваем комочки на мелкую фракцию. Немного присолим. Минуты 3-4 прижарили. Отправляем морковь. Следом за морковью отправляем томаты и капусту. Перемешаем. Добавляем кипяток, так, чтобы чуть-чуть выступил из-под капусты. Капуста сейчас еще даст сама сок. Можно добавить бульон, но я не вижу смысла, так как фарш у нас даст свой мясной вкус. Вот бульон, вот уровень вот такой должен быть. Он у нас еще в процессе выпарится, так что бульона достаточно. Убавляем жар, меньше среднего. Закрываем крышкой и оставляем на 40 минут. Периодически, каждые 10 минут перемешиваем. Все, через 40 минут вернемся. Дорогие друзья, капуста протушилась 40 минут. На этом этапе добавим специи. Добавим 2 лавровых листа, четверть ложки черного молотого перца, хмели сунели. Можете использовать приправу, которая вам больше нравится. Возьмем кориандр с пол чайной ложки, размолим в ступке,
отправляем сюда капусте. Пол чайной ложки аджики для остроты. И посолим по вкусу. Выдаем через пресс 2 зубчика чеснока. Все перемешаем. Если кто-то любит из вас капусту с томатным цветом, можете добавить ложку томатной пасты. Сразу пошел аромат специй. Закрываем крышкой еще минут на 15-20. Нам нужно, чтобы капуста была мягкая. Через 15 минут, друзья, вернемся, продолжим. Дорогие друзья, так как у меня капуста осенняя, не молодая, у меня прошло еще 30 минут, чтобы она стала мягкая. Сейчас я разгребаю вот так вот к стенкам капусту с фаршем. В центр отправляю предварительно промытый и замоченный рис. Я взял обычный круглозерный рис. Можете брать любой. Рис до готовности у нас будет вариться 25 минут. Он заберет лишнюю влагу. Накрываем крышкой и оставляем на 25 минут. Дорогие друзья, 25 минут у нас прошло, рис готов. Перемешаем все тщательно. И наши так называемые ленивые голубцы, я их так назвал, потому что здесь все ингредиенты, которые используются в голубцах, готовы. Рис вобрал в себя всю влагу. У нас получилась такая не сухая, но и не влажная консистенция продукта, так как надо. Все, выключаем. Дорогие друзья, давайте попробуем, что у меня получилось. Получилось вкусно. Все равно, что голубцы накрошить. Главное, сочное, не сухое. Очень вкусное блюдо. Готовится не запаристо. Я думаю, что не слишком долго. Но получается очень вкусно. В то же самое время вы бы потратили там отварить капустные листья, потом рис отварить, потом все это завернуть, опять же готовить, эти голубцы мучиться. Тут раз и ленивые голубцы. Есть еще, конечно, вариант там делать кнели из фарша, смешанного с капустой, там потом обжаривать его в панировке, потом также заливать, запекать в соусе. Вот простой элементарный рецепт. Блюдо сытное, вкусное. Я вам рекомендую. Дорогие друзья, на этой вкусной ноте я по традиции хочу поздравить всех тех, у кого сегодня день рождения. Я желаю вам здоровья, счастья, любви, добра, теплого, светлого неба над головой, тепла и уюта в ваших домах, здоровья вашим близким, родителям, детям. Будьте добрее, будьте милее, будьте отзывчивее. А на этом я с вами прощаюсь. До скорых рецептов. С вами был Волоха. Всем пока.